Сейчас через некоторое время мы откроем алтарь, и у нас начнется церемония Абхишеки. Будем сегодня проводить Абхишеку в удивительной форме божеств, именно Шалаграмом Шилом, Господа Нрисимхадева. И так как мы будем поклоняться и делать Абхишеку именно Шалаграмом Шилом, то в Абхишеке смогут принять участие только дважды инициированные преданные Прабху, Тхоти и Чадри. К сожалению, такой вот стандарт, так сказать, ну и к счастью, такой стандарт поклонения Господу Нрисимхадеву. Поэтому, если у вас есть две инициации, пожалуйста, подготовьтесь, снимите курт, оденьте чадры и, так сказать, чтобы не задерживать, хорошо? Началом Абхишеки мы сейчас прочитаем вместе пранаму Господа Нрисимхадева, поэтому слушайте внимательно и повторяйте. Шри Нрисимха, Джай Нрисимха, Джай Джай Нрисимха. Уграмбира Махавишну, Баладам Сарватомукхам, Сингам Вишанам Бадрам, Ритюрмритюм Намамяхам, Шри Нрисимха, Джай Нрисимха, Джай Джай Нрисимха, Давладеша Джая Падма, Мукха Падма Бринга. Намасте Нарасимая.
Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna,